Здравствуйте, уважаемые подписчики! Сегодня представляю вам вновь очередную изготовленную нами кровать. Кровать по размерам спальное место 160 по ширине, 200 по длине, изголовье 1,20 м от пола, изголовье имеет геометрический рисунок. Сразу хочу напомнить, дорогие подписчики, что рисунок вы можете вправе заказать абсолютно любой. То есть любые элементы мы вставляем в изголовье. У клиента до нас была изготовлена другим производителем кровать. Кровать не вытерпела требуемых для нее нагрузок, поэтому клиент решил провести при нас краш-тест. Мы этот краш-тест, естественно, для своих любимых подписчиков заснимем. Давай. Отлично. Вы что-нибудь слышали? Я нет. Ни скрипов, ни шумов, ну, естественно, и все целенькое и невредимо.